Новый, современный, комфортный для жизни. Таким хочет видеть свой город каждый человек, а в особенности жители якутской провинции, отрезанные от большой земли тайгой и бездорожьем, для которых большая часть жизни – зима, короткий световой день, метели и морозы. Поэтому для северян спрятаться дома в уютной квартире, передвигаться по очищенным от снега дворам и тротуарам, как ни для кого другого, имеет важность и ценность. Ленчанам в этом отношении повезло. В последние годы Ленск стремительно облачается в новостройки с максимально удобной инфраструктурой. Благодаря программе переселения на карте Ленска появился новый современный квартал, и около 200 семей стали его счастливыми жителями. Но на этом прогресс не останавливается. В ближайшее время будут введены в эксплуатацию еще 4 подобных дома. И уже в этом году ведущий застройщик города Ленска, компания «Три семерки», готовит территорию под возведение таких же многоэтажек для реализации следующего этапа программы переселения. А такой ребрендинг стал возможным благодаря программе переселения из ветхого и аварийного жилья и надежному основному застройщику города Ленска компании «Три семерки», 30-летний опыт которой позволяет задавать темп, строить с опережением, бить все рекорды по объемам реализации программы на уровне региона и обеспечивать ленчан качественным, комфортным жильем, создавая современный облик города. Объемы аварийного жилфонда в Ленске не только самые крупные в республике, они еще и больше предыдущих более чем в 5 раз. Пример простой арифметики. В прошлую пятилетку в Ленске было 23 тысячи квадратных метров аварийной жилплощади, а в эту – 123. За период действия программы 1670 граждан переехали в новое жилье, а 1600 получили компенсацию. Только за минувший год расселено 56 домов. В 2023 году мы заселяли 3 многоквартирных дома. Это у нас по рабочей 1, рабочая 3 и портовская 25. Всего в эти 3 дома у нас переселены 360 квартир. Правда, при переселении возникает и ряд проблем, которые создают немало административных проволочек и замедляют процесс оформления документов. У нас при остановке в связи с тем, что у собственников имеются запреты на оформление сделки в связи с тем, что есть долги, так же как по алиментным обязательствам, по кредитным, платежи по коммунальным услугам и так далее. И в связи с этим у нас уходит очень длительное время на снятие арестов. Еще одна проблема – отказ жителей получать равноценные их площади жилье, учитывая тот факт, что аварийный жилфонд постройки времен советского периода, где зачастую встречаются двухкомнатные квартиры площадью 32-34 квадрата, а так называемые нулевки – по 9-12 квадратных метров. А площадь при строительстве может быть увеличена не более чем на 10%. И владельцы крохотных квартир не желают получать вместо двухкомнатной 32 квадратов равноценную однокомнатную или вместо нулевки 10 квадратов студию, причем 24 квадратных метра, как во вновь строящихся домах. И в случае отказов собственников от переселения в такие квартиры, равнозначные их площади аварийной, администрация города Ленска обращается в суд с исковым требованием о выплате возмещения взамен аварийного жилья в связи с недостижением соглашения. А это все занимает время. Жители остаются в наполовину расселенных домах, отодвигается снос, несвоевременно оформляются земельные участки под дальнейшее строительство. Но даже эти обстоятельства не мешают Ленску быть лидером по реализации программы переселения в регионе. Одна из новоселов этого года – жительница дома Портовской 25 Светлана Климова. Она с 2013 года ждала переселения, залатывая как может дыры в прохудившемся полу. Мы жили тут рядышком, через дорогу, переулок Нюйский, 20. Вот, дом хороший, прекрасный. Мы, конечно, не очень хотели, но он уже начал сыпаться. Новую квартиру Светлана получила в феврале этого года, как и несколько соседей, но не всех еще расселили. Но 3 квартиры у нас остались до сих пор, двухкомнатные, они не согласились переезжать на рабочий 1. Когда дали посмотреть жилье, я летела с 4-го этажа, я на парусах летела, что довольна была сразу, что получила это жилье. У меня было 68,4, стало 75,1. Мне квартиру дали больше площади. Но я, конечно, не отказалась, естественно, кто откажется. Нравится вновь испеченной хозяйке и то, что в доме хорошая звукоизоляция. А мы не видим никого. Очень не слышно, не видно. Мне нравится еще, что акустики здесь нет. Во-первых, новая, прекрасная. Вот по тюле, видите, да? Какие были потолки там, какие здесь. Просторно, чисто, уютно. И самое главное, качественно. Вот я хочу заметить, что наш дом построен очень хорошо.
Кокса, партнер, это его, вот, управляющая компания, они обслуживают. И я говорю, вот сколько я была в ЛПЖХ, вот, работала сама в управляющей компании, знаю, как относится. Но тут вообще я такой компании еще у нас не видела, как вот партнер. Молодцы. Ответственно относится ко всем. Вот и ленчане подтверждают, что в Ленске программа переселения реализуется успешнее, чем в других районах Якутии. Спасибо, во-первых, президенту нашей страны, главе нашего региона. У меня сын живет в Айхале, но переехал, женился и уехал туда, вот 15 лет. И он приезжает, каждый год приезжает, говорит: мама, как хорошеет наш город. Так бы тоже могло затухнуть, там домик построили, другой построили, а у нас же, посмотрите, вот опять 4 дома. Заливают бетон, вяжут арматуру, укладывают шлакоблоки. Мощный производственный процесс развернулся в границах улиц Нюйская и Пролетарская. Буквально год назад здесь была пустая территория, а 2 года назад стояли ветхие аварийные деревянные дома. Эти дома первыми ощутят на себе разрушительную силу специализированной техники. К новому 2020 году по эту сторону Нюйской уже не будет старых покосившихся деревянных строений. На их месте вырастут новые многоэтажки, подобные этой. Именно на этом месте ленчане встречали главу республики 4 года назад, задавая волнующие их вопросы по программе переселения, испытывая неизвестность перед будущим. Сегодня же они – это почти 4000 жителей новостроек. А Ленск приобрел облик современного города благодаря личному контролю Айсена Николаева всех этапов реализации программы переселения и успешного взаимодействия с органами местной власти и основным застройщиком. Внимание Ленску, в целом Ленскому району очень большое. Хочу подчеркнуть, что работы здесь идут неплохо, все идет по графику. Хочу особо подчеркнуть, что здесь, конечно же, вот меня приятно порадовало вот те дома, которые сейчас строятся по линии застройщика здесь. Они строятся очень красивые, качественные. Вот. Во-вторых, конечно же, порадовало то, что застройщик не только сами дома строит, но он и очень правильно относится к благоустройству территории. Этот пример, который я сегодня в Ленске увидел, можно и в другие районы транслировать. Другим застройщикам надо пример с этого брать. И действительно, все загаданное воплощается в жизнь. Как зимний волшебник Мороз за ночь раскрашивает в узоры окна старых домов, так в Ленске за лето мгновенно вырастают каркасы новостроек. Также у нас в плане в этом году, в декабре, должны ввестись еще 2 объекта. Это 2 9-этажных дома по адресу улица Нюйская, 3, корпус 1 и корпус 2. В этом доме у нас будет 204 квартиры под переселение. Такие темпы строительства обеспечивает надежный застройщик, что в последнее время редкость. Известная в городе строительная династия уже возвела в рамках программы 10 многоквартирных домов. Первые 10-этажные новостройки Ленска тоже их рук дело, как и первое жилье бизнес-класса. Наша организация уже более 30 лет на строительном рынке, 8 из которых лет мы заняты программой переселения из ветхого аварийного жилья. На сегодняшний день 25% жителей города Ленска переселены в наши дома. Очень приятно знать, что мы имеем непосредственное отношение к улучшению жизни нашего города, наших ленчан. Знаю, что квартиры, построенные нашей организацией, пользуются спросом, их практически не бывает на рынке. Производственные мощности позволяют обеспечить бесперебойный процесс строительства. В компании полностью отлажен весь цикл. Имеется бетонный завод, карьеры, большой автопарк спецтехники, отлаженная транспортная логистика, проверенные поставщики, основной костяк работников. Я работаю на разной технике, на экскаваторе, на погрузчике, на бульдозере. Мы работаем на благо города, застраиваем город новыми домами. Ну, конечно, это же очень хорошо, что идет переселение, что люди получают новое жилье. Мы гордимся этим, так скажем. Годами выстроено сотрудничество с приезжими трудовыми бригадами. На площадке задействовано больше 100 человек. К сожалению, местных бригад строительных очень сложно найти. В основном сейчас наибольшую проблему испытываем в подборе местных кадров на такие профессии, как водитель, механизатор, офисные работники, бухгалтерия, делопроизводители. Еще одна проблема – последствия санкций и напряженной обстановки в стране – это сроки поставки материалов. В этом году столкнулись с наибольшей проблемой – это приобретение своевременной доставкой утеплителя, базальтовой плиты для второй очереди.
Если в начале года стоимость колебалась там от 7 до 8 тысяч за куб, то пришлось приобретать за 14 тысяч за кубический метр для того, чтобы эта минплита у нас своевременно пришла. Мы приступили ко второму этапу на 66-м квартале. Сегодня мы заливаем уже 5-й этаж. Это более 3000 кубов было залито. Также мы приступили к кладке наружных и внутренних стен. Задействовано более 50 человек. Материалы закуплены, вовремя подвезены. Что-то завезено по ЖД, что-то завезено по воде. Но транспортная логистика усложнилась. Проблемы основные сейчас на железной дороге. У нас мы для вообще нового уже объекта заказали в Амурметалле арматуру. Вот у нас там 6 вагонов. Один вагон до сих пор еще не пришел, хотя заказ был размещен в апреле месяце. Приходится переходить на автотранспорт, а это меньшая загрузка контейнеров и удорожание на 30 с лишним %. Подорожал и цемент, и другие строительные и отделочные материалы. Те индексирования, которые сейчас проводятся по стоимости 1 квадратного метра жилья, они никак не соответствуют темпам роста цен вообще на рынке строительных материалов. Тем не менее, все необходимое для завершения внутренних отделочных работ для первого этапа уже закуплено. Не первый год при строительстве компания сталкивается с проблемой подключения к теплосетям. Заявка в ЛПТС была подана нами в октябре месяце, но ответ, договор на подписание был предоставлен нам только 1 июля этого года. Много было совещаний на эту тему проведено с участием разных структур. Прокладку сетей мы уже выполнили. Сейчас идет устройство камер, где устанавливаться будут краны, задвижки, разводка, распределение трубопроводов. ЛПТС обещает, что точки врезки они свои работы тоже своевременно к сентябрю месяца проведут, но вот с подключением пока нету конкретного понимания, как оно будет произведено, потому что договора у нас нет. А строители думают не только о комфорте будущих новоселов внутри квартир, но и снаружи, используя современные тренды в благоустройстве. В каждом из наших объектов есть какая-то изюминка, такая же изюминка присутствует и на этом объекте, а именно это будет двор без машин, закрытая от автомобилей территория, исключительно для детей, для жителей. Будут зеленые насаждения, а также детские площадки. Новые дома органично вписываются в архитектуру уже созданного квартала и в целом в ландшафт города. Вот так молниеносно, словно по взмаху волшебной палочки, растут дома в Ленске. Дома, жителями которых хотят стать тысячи ленчан. Такая мечта сбылась у семьи Константиновых. Мы почему-то даже как-то и не думали о том, чтобы получить компенсацию и где-то в каком-то уже старом доме купить квартиру. Мы даже про это не думали. То есть у нас сразу мы жильем. Я не собиралась никуда из города уезжать, меня здесь все устраивает. Мне нравится вообще мой город. А тем более, когда создаются все условия для жизни. Ранее семья Константиновых проживала в Мухтуе, в деревянном двухэтажном доме. Когда мы в эту квартиру заехали, единственное, что мы сделали, только все помыли. Здесь было все, планировка полностью понравилась. 2 балкона, центр города. Самое главное – это тепло. Потому что в прежней квартире, где мы жили, у нас было очень холодно. Мы даже в одежде в теплой ложились спать. Мы часто болели, простывали. Нужно отметить, что застройщик не бросает свои дома на произвол судьбы после ввода в эксплуатацию. Их обслуживает управляющая компания все той же строительной династии Кукса. Мы также выполняем взятые на себя гарантийные обязательства, как 5-летние, так и долгосрочные. Наши все дома стоят на балансе у управляющей компании УК «Партнер». У нас есть группа WhatsApp в нашем доме, мы ее создавали. Все вопросы мы там обсуждаем. В части, допустим, бывают у нас какие-то неполадки, мы в случае чего звоним в управляющую компанию. У нас это все быстро решается, никаких проблем нет. Ну а впереди у компании-застройщика, участников программы переселения и у Ленска строительство новых многоэтажных домов. Планируется строительство 3 9-этажных домов в рамках улицы Орджоникидзе, Якутская, Чапаева. Также занимаемся проектированием одного из этих домов. В народе говорят: каков строитель, такой и дом. Новостройки Ленска подтверждают эту поговорку. Строить основательно, надежно, на века, придавая городу современный облик и особый шарм. Такие задачи ставит перед собой сегодня главная строительная династия Ленска. Глава семейства, он же руководитель компании Анатолий Кукса, еще в 2006 году получил звание заслуженного строителя Республики Саха-Якутия. Все его сыновья пошли по стопам отца.
и сегодня реализуют масштабные проекты, решая главную проблему линчан, улучшая их жилищные условия и создавая комфортную среду обитания. Ведь строительство и архитектура – это буквально строительные блоки современной цивилизации.